Бог создал кошку из земных страстей. От каждой небольшую взял щепотку. Открытости у маленьких детей. У них же вид обманчивый и кроткий. Решительности взял он у мужчин. Стремление к удивительным открытиям. Откроешь дверь, за ней кошачий сын. Сидит и приглашение ждет, войдите. От женщин страсть и нежность. И еще ужасный взгляд, глядящий прямо в сердце. И мимолетный острый над плечом. И шерстяную песенку о детстве. Смешал, заснул, толкнул ногой сосуд. Развил почти совсем готовых кошек. Они спустились с неба и живут. Кто с нами, кто отдельно, кто как может.